Друзья, всем привет! Меня зовут Евгений Семенчук и вы на канале Build Your Life. Сегодня главная тема этого выпуска это испанский виробник шлангов Тукай. И сегодня у меня в гостях представник этой компании Михайло Шульга. Доброго дня, Михаил. Да, здравствуйте, Евгений. Рад приветствовать на канале всех слушателей, всех зрителей. Бонец Диас. Итак, сегодня будем говорить про Тукай. Это Іспанський виробник шлангів цій компанії вже 60 років. Достатньо відома компанія. Багато людей, які працюють з ринком опалення водопостачання, знають цю компанію. І на початку нашої бесіди я хотів би попросити тебе зробити коротку презентацію компанії «Тукай» для тих людей, може які не знають Токай. Тобто розп... розкажи про там асортимент, де знаходиться ця компанія. На какие рынки продает и, возможно, еще какие-то интересные моменты и информацию. Ну, история завода Тукай достаточно долгая, это уже 60 лет она насчитывает. Конечно же, изначально завод занимался производством гибких соединений для автомобильной промышленности. Возможно, кто-то слышал, есть такой бренд Ibeco, e это грузовые автомобили, и вот в частности, подводка использовалась для масла, для масел, то есть для топлива и так далее. Изначально это была такая идея. И спустя 10 лет завод решил расширить линейку, перешел уже в направление питьевой воды, водопровод и так далее. Из ключевых событий основной офис находится это в Барселоне. В общей сложности на заводе работает около 350 человек, если взять все, все как бы наши производственные подразделения. В 2007 году был открыт завод в Болгарии. На сегодняшний день он за счет своего расположения, скорее всего, и за счет преимущества, вышел даже в лидеры по производству. Он очень много производит шлангов, которые поставляются в основном в Центральную, Восточную Европу и часть вот Азии. Также у нас есть подразделение в Китае, которое производит шланги только для ОЕМ, то есть это комплектующие, например, если производители каких-то болеров или смесителей требуется шланг, и у них производство находится в Китае, то для них у нас там тоже есть маленький заводик, который не маленький, кстати, а большой, почему маленький, так вот он поставляет эти шланги именно для таких производителей. Но основное, как бы, то есть продукцию, которую мы получаем, это Испания и Болгария. Что еще важно, хотелось бы сказать, добавить про болгарский завод, о том, что в нем установлено бы уже больше гораздо оборудования. У нас там 4 автоматические линии по сборке подводки, у нас там установлены линии по производству также шлангов для стиральных машин. Тоже это новое направление, которое мы открыли 3 года назад и сейчас оно очень активно развивается. Uh, и uh, что еще очень важно, у нас есть собственная экструзия, это внутреннего шланга, это, как правило, EPDM или PEX, материал, который сейчас используется. Мы не, зависим от поставщиков, мы сами производим. Кроме того, мы даже еще кому-то продаем. Дуже важным моментом будь-якого шланга є, звичайно, матеріали. І якщо брати конструкцію шлангу для воды для будь-якого святовища, Одним із основних елементів є, звичайно, внутрішній шланг, да? з чого він виготовляється. Якщо раніше це був безкомпромісно в основному лише ПДМ, то зараз вже є інші матеріали, такі ти зазначив, там пекс чи інші варіанти. От е, декілька питань на даний момент такий саме найкращий матеріал внутрішнього шланга. і в розрізі майбутнього, чи взагалі можливий такий варіант, що ПДМ, не буде використовуватися в шлангах. Да, то, что касается внутреннего шланга, ну, конечно, самый популярный на сегодняшний день является EPDM, хотя тоже он разделяется. Есть EPDM дешевый, скажем так, некоторые производители его используют, а есть для пищевого использования, у которого есть сертификация. Вот тот же сертификат ACS, ACS который, знаете, европейский. Этот сертификат достаточно жесткий, и он проверяет качество внутренней плетки, то есть внутреннего шланга ЕПДМ на токсичность. Потому что, по сути, это пищевая вода, если мы ее употребляем в организм, то она может быть токсичной именно за счет некачественного шланга. То есть наш завод не экономит на этом. Наш завод, наоборот, производит специальный ЕПДМ с сертификатом АЦС, мы не гонимся, скажем так, за ценой, мы наоборот хотим, чтобы человек, прежде всего, получил качественный продукт, и у него не было нареканий на, на здоровье потом в будущем. Также сейчас очень популярно это PEX, и у нас еще один есть материал, это FLEX, который называется HDPE, тоже есть такой материал. То есть тут больше зависит от, от рынка, да, например, Центральная Европа Взять Германию, например, Бельгию, Францию, они готовы покупать шланги. И больше всего они, кстати, продаются. Это с внутренним шлангом ПЕКС. Потому что там потребитель готов переплачивать, готов платить эти деньги, лишь бы у него был хороший продукт, стоял дома. Да? Наши же рынки пока что еще не готовы к этому. Поэтому больше всего используется EPDM, внутренний, внутренний шланг. И. Эм... Но со временем это будет меняться однозначно. То есть сейчас приходят все новые, новые материалы и появляются новые нормативы. Как только какой-то новый полимер заходит в норматив, то есть, грубо говоря, можно выпускать продукцию с этим полимером, автоматически для этого продукта открывается рынок. И мы у нас тоже очень много позиций, которые мы уже могли бы запустить, но мы ждем новой сертификации, новых нормативов, которые позволят этой продукции пойти в продажу. Наступне питання про зовнішню оболонку шланга. Раніше основним матеріалом це була нержавіюча сталь, можливо, якась оценкована сталь, то зараз з'являються варіанти, і, в принципі, вже ринок їх продає. Це зовнішня оболонка із там, з полімерних матеріалів. З розрізі цього, скажіть, будь ласка, який зараз сам найкращий варіант оболонки шланга? З Який найкращий матеріал? Касательно наружной оплетки, сейчас очень такая интересная тенденция. Люди начали доверять новым типам материала. Классическая оплетка это сталь, да, считается лучшая это IC304, которая должна быть использована в хорошем, в хорошем производителе, в хорошей оплетке. Также считается количество нитей, толщина нити и так далее. Все эти элементы влияют на себестоимость, то есть на ценность продукции. Значит, если вы хотите выдержать сертификат, вам обязательно надо использовать определенный тип стали с толщиной нити и так далее. Если же сертификата у производителя нету, это означает, что этот производитель экономит на материалах, и значит, у него продукция будет хуже качеством, меньше срок службы. Тукай – это тот завод, который, наоборот, хочет увеличить срок службы, не хочет получать рекламации, хочет, чтобы люди были счастливы и довольны этой продукцией и не имели проблем. Так вот, касательно новых материалов, это, например, полимеры, их большое количество, мы используем специальный полимер, не могу формулу, конечно, сказать, это секрет фирмы, но самое главное, он у нас, во-первых, удерживает температуры, и он не нержавеет, то есть эстетический вид продукта не меняется, электронепроводящий и устойчивый к ультрафиолету. То есть если вы где-то поставили его на улице, на солнце, он не плавится, выдерживает и так далее. Кроме того, вот, когда мы проводим тесты на эту продукцию, она оказывается еще очень-очень устойчивая к старению, к всяким физическим нагрузкам и так далее. То есть этот продукт, который проверен. Да, еще есть как бы момент, что многие пытаются, вернее, нравится использовать металлическую подводку, да, с металлической оплеткой, со стальной. Это вселяет какую-то уверенность людям и так далее. Да, но тут, на мою думку, больше работает психологический такой момент, ментальный момент, потому что у еще людей, там, инсталляторов, есть какая-то недовіра до Полімерів, так, що полімери можуть повністю замінити метал, але в цілому, скільки я знаю, що по багатьом характеристикам полімера не поступається металу, і в принципі я думаю, що там Тукай проводив багато дослідів в лабораторіях, які е, доводять, що використання полімерів в якості оболонки шлангів воно повністю е, оправдане да, і е, на 100% такий шланг надійний. Тем не менее, не надо бояться инноваций, то есть если серьезный завод выпускает какую-то новинку, это означает, он ее как следует протестировал. Это означает, что это можно использовать и нужно использовать. Ну и продукция, конечно же, она тестируется в лабораториях, она тестируется прежде всего во внутренних наших лабораториях, и потом уже передается продукт во внешней лаборатории для получения того или иного сертификата. И вот когда мы тестируем в наших лабораториях, ребята придумывают такие тесты, такие уже ухищрения находят, чтобы протестировать, как этот продукт долго может прослужить. И вот реально, если вы посмотрите, сравните анализы, допустим, стального шланга и шланга из полимера ACB, да, который мы называем антикоррозийный, то этот шланг выдерживает гораздо больше циклов, гидроударов и так далее. И на разрыв он оказывается мощнее. Да? Вот, то есть он выдерживает, например, если стальной может выдержать 160 бар на разрыв, то, на, то полимерный наш выдержит 175-180 бар. Это просто какое-то чудо. За счет того, что он эластичный, он все-таки растягивается и придает какую-то гибкость продукту и больше срок жизни в итоге получается. Колись мені потрапила на очі така статистика, статистика аварійних випадків в систему водопостачання в багатоквартирних будинках, і там однією із найбільших проблем там, виникнення протічок води і затоплення було саме проривання і пошкодження шлангів. Скажи, за рахунок чого Тукай вдається, тукай вдається виробляти. Свої шланги настільки якісно, що щоб зменшити цей мінімізувати цей ризик пошкодження. І наскільки я знаю, то дає 10 років гарантії на свою продукцію. От За рахунок чого вдається досягти надійності своєї продукції? Да, Євгеній, сершна вірно. Ми даємо 10 років гарантії на нашу продукцію, і ну, ключовий момент, мабуть, є сітки тіп матеріалу, в котрої ми використовуємо. Это сырье, каждый элемент, который используется, это высококачественный материал, повторяю, реально высококачественный, который в принципе превышает, возможно, даже в некоторых случаях несколько раз норматив. То есть норматив нам надо превысить для того, чтобы получить сертификацию. То есть количество сертификатов, которыми обладает тот или иной завод, по сути, характеризует его качество продукции. Ну, естественно, сертификаты это не дешевый элемент, они вкладываются в себестоимость продукции и, и служат гарантией, да, этой продукции. То есть, качество материалов, которые используются. Второй момент, это установка, естественно. Гарантия дается на тот продукт, который правильно установлен и используется в надлежащей среде, да. То есть, если это шланг для воды, то он используется... Естественно, с водой, ни с газом, ни с кислородом, ни с чем другим. И, если, и наоборот, если это газовый шланг, то его надо использовать с газом. Это прежде всего э, характеризуется тем, какой материал используется внутри, какие прокладки, какая внутри, какой внутренний шланг. Да? Ну и вот э, установка очень важна, потому что банально есть типы шлангов, например, э, если взять э, иглы, да, которые подключения смесителю то этот тип шлангов э, не рекомендуется устанавливать с помощью ключа, только вручную. Закрутили до упора и все, этого достаточно. Потому что там есть прокладка, резиночка, которую можно перекрутить, и она прорвется, и тогда шланг достичь. Ты згадал вот, про наикасних шланги Я знаю, что вот, в Украине, и в принципе в многих регионах нашего региона, есть такая практика, что для э, этих компаний, для того, чтобы... Звоювати ринок, так би мовити, йдуть до дешевих виробників, наприклад, там, з Китаю замовляють там продукцію і завозять там, в Україну, наприклад. Да. Ну, при цьому ставлячи за мету привезти дешеву продукцію, дешевшу, ніж там, європейські продукти, як, як Тукай, наприклад. Але при цьому вони зменшують ціну за рахунок матеріалів в основному. Там, матеріали, оболонки, шланг і так далі. При цьому да, якість погіршується, але презентація такого продукту на ринку відбувається таким чином, що це такий же, як там, наприклад, Тукай, тільки дешевше. Хоча при цьому якість несройозмірна. Скажіть, будь ласка, от е, наскільки велика різниця в якості от такого шлангу, наприклад, да, і Тукай? Так, да, на ринку, к сожалению, Євгенію, дуже много виробників, которые... які поставляют дешевую продукцию, и прежде всего хотят как бы убить ценой, показать, что вот у нас дешевле, а качество точно такое же. Ну, это абсолютно нереально такое заявление, потому что ты не можешь сэкономить на качестве. Вернее, вернее, ты сэкономишь на качестве, но потом результат будет очень плачевный. Часто бывает такое, что да, у нас на том или ином рынке появляется конкурент, который заявляет, о, это, вот у нас аналогичный продукт но дешевле, да, и мы, как правило, берем эту продукцию, покупаем, отправляем в наши лаборатории и делаем тесты. То есть это можно только проверить в лабораторных условиях, потому что визуально не отличишь, не найдешь этих элементов. Для этого продукт, можно сказать, разделяют по компонентам какой-то, какой-то тестируют в камерах старения, например, вот самый простой тест камера старения, это для, сертифика... для норматива ЕН, европейский норматив, не помню, по-моему, 11, 13, что-то такое. И там должны, должен, быть такой процесс в камере в течение 7 дней при давлении 12 бар и температуры 90 градусов. Выдерживается шланг при мощном давлении. А потом этот, тест, а потом этот шланг достается и тестируется в обычных условиях на гидроудары. 1 бар, 10 бар, 1 бар, 10 бар. И так он должен выдержать больше 200 циклов, 200 циклов минимум. Ну вот конкурент наш, последний, который мы тестировали, он на 20 циклов уже порвался. То есть, другими словами, шланг очень быстро постарел, пришел в негодность. О чем это говорит? О том, что его срок службы, грубо говоря, 5, реально не 15, не 10 лет, 3-4 года, и он порвется. Да? Или если он попадет в более сложные условия, он тоже может дать течь. Визуально похожи все. Кроме того, например, можно сравнить гайки, да, сколько граммов гайка, из какого материала эта гайка сделана. В лаборатории можно проверить тип латуни, из которой изготовлена гайка. Если это некачественная латунь, она не такая гибкая, например, то она, гайка может сломаться при закручивании, при установке шланга и так далее. Прокладки тоже имеют важность. Внутренний шланг обязательно надо проверять, есть ли у него сертификация или нет ибо он может быть просто банально токсичный и выделять токсины в воду, другими словами, травить потребителя. У нас, такого, у нас такие моменты не проходят, у нас нету, кстати, у нас были запросы часто, можем ли произвести мы на тот или иной рынок более дешевый шланг. Нет, не можем, потому что мы делаем один тип шланга, идеальный, скажем так, превышающий норматив, очень качественный, и мы отвечаем за эту гарантию. У нас, вот взять Украину, например, за 10 лет работы у нас ни одной рекламации на прорыв шланга не было. Ни одной. А это очень о многом говорит, как бы, и это вселяет, вселяет просто вселенскую уверенность. Далее такое питание. На вашу думку, какие наикращие топ-3 продукта с ассортимента Тукай? топ-3 продукта по продажам очень, очень сложно выбрать, но я скажу, наверное, самые продаваемые шланги. Они в то же время самые простые, самые примитивные, можно сказать. Это взять шланг DN8, гайка-гайка, полдюйма -гайка, на полдюйма, длиной 50 сантиметров. Это, скажем так, самый ходовой продукт. И вот, кстати, если взять шланги ACB антикоррозийные с полимерной оплеткой, то в последнее время мы наблюдаем, что продажи очень выросли. Они составляют практически 50% от продажи стальных шлангов. То есть люди больше и больше доверяют этим полимерам. Продукт номер два, наверное, тоже, который надо иметь в ассортименте однозначно, это шланги для смесителей. Их называют еще иглы, короткая длинная игла. И тоже размер 50-60 он является самым популярным, потому что часто люди покупают себе домой смесители, у них в наборе идут шланги более короткие, 30 сантиметров 40, им не хватает этого шланга, чтобы дотянуть до краника, поэтому они докупают эти шланги для смесителей более длинных размеров. Продукт номер три это шланги серии Супер, с увеличенным проходом DM13. Мы сейчас их активно продаем. Я всем рекомендую брать, ставить. Даже у себя дома я ставлю. Вообще я все инновации стараюсь у себя дома поставить. Все шланги, что поновей. Потому что ты сам проверяешь, убеждаешься в этом качестве. И вот на бойлер, на электрический, я себе тоже поставил большие шланги. DM13 серия Super ACB. Тоже в полимерном покрытии. У них такой красивый серенький цвет. Как раз цвет бойлера и у них больше проход. Почему они популярны? Потому что у стандартного шланга проход там 29 литров в минуту при давлении 3 бара, а у этого шланга 70 литров в минуту, что практически в два раза больше. И таким образом быстрее вода поступает и быстрее вода выходит. И в душе я себя чувствую очень хорошо. Ну и если вот еще добавить сверху, на самом деле тоже просто большие продажи, хорошо, это шланги для душа, они у нас есть в трех версиях, стальные, хромированные и ПВХ, ПВС, тоже очень хорошо продаются. И еще одно направление, которое я недавно сказал, это новое, это шланги для стиральных машин, обратка, подача и обратка, и мы делаем длины от метра до пяти метров длиной в красивой упаковке качественный продукт я тоже рекомендую очень классно продается это наверное наши топ-5 да и вот ассортимент завода в себя включает прежде всего это шланги гибкая подводка для для воды и для газа конечно же воды шлангов для воды используется гораздо больше шланги для воды наш ассортимент составляет мы производим шланги от 10 сантиметров до двух с половиной метров и диаметры dn 6 это сейчас самый минимальный как правило его используют на смесители современные европейские там где требуется маленькая игла э, с резьбой м8 потом шланги dn 8 это самый стандартный распространенный размер шлангов с гайками с уголками и так далее с иглами потом идет dn 11 дн-13 ДН-13 используем на бойлеры, на котлы, соединения. В кондиционировании часто их используют, в душевых кабинах, то есть сзади подсоединения. И потом пошли более ну, большие размеры, ДН-25, ДН-30, и пошло-поехало. Это шланги уже больших размеров, антивибрационный шланг, который ставится на насосы, да, тоже часто также у нас там есть серия Twist, новая, это обновленные шланги, вы можете найти на сайте у нас. Дальше серия шлангов для душа. Душевые шланги, как я сказал, у нас три линейки есть. Это хромированные, стальные и ПВХ. Потом аэраторы. Тоже это такой дополнительный продукт, на который тоже очень востребован. Мы производим, поставляем аэраторы с экономией воды. Они в 50, на 50% экономят потребление воды в доме. Вот если во всех смесителях поменять реально будет экономия. Тоже дома у себя лично проверил, все работает 100%. Еще одно хорошее направление, это стальная нержавеющая гофра, ac 316L, легированная, мы называем эту серию River Inox, она используется, любят монтажники, она идет в рулонах, как правило, по 50 метров, разных диаметров, 16, 20, и идет набор инсталлятора такого для монтажника, очень удобно с ней работать, можно устанавливать в любом доме прокладывать трубу любой длины и также она выдерживает высокую температуру очень коррозистойкая температура до 200 градусов то есть очень классная труба и вот новое направление которое я еще сказал это шланги для стиральных машин мы все больше и больше их продаем это и подача и обратка то есть слив сливной шланг от 1 метра до 5 метров длиной то есть весь этот ассортимент позволяет uh, Тукаю продавать очень хорошо, то есть нашу продукцию узнают во многих точках. У нас такой яркий красный логотип, стенды яркие красные, поэтому приглашаем uh, к сотрудничеству. Это очень надежный продукт uh, с хорошей гарантией и заводы с большим опытом работы и ноу-хау. А какая uh, главная между водяными и газовыми шлангами? Значит, ну, разница между водяным и газовым – это использование материалов. Да? Прежде всего, это внутренний шланг, который используется. В водном шланге используется EDM пищевой, а в газовом другой тип EPDM, тоже резина, но не пищевая, но более плотная. Идея такая, что у газа молекулы гораздо меньше, и они могут через водный шланг проходить, то есть может быть течь. Кроме того, другой тип прокладок и так далее. Как вы знаете, в газовых шлангах там давление в системах низкое, пол бара, один бар и так далее. А в водных шлангах давление гораздо больше. В квартире может ну, стандартно 3 бара, но в некоторых повышенное 5 бар. В некоторых домах, там где стоит насос, может и до 20 бар доходить. Да? То есть, если не стоит редуктор давления. Тобто водний шланг должен выдерживать дуже много. Тобто, пожалуйста, не путайте среду использования. Не треба ставить водний шланг на газ і наоборот газовий шланг на воду. Дякую за інтерв'ю, було ну, дійсно цікаво, корисно. Дякую за інформацію, що ти розповів. Бажаю зросту тукай. Хай все складеться як найкраще для цієї компанії. Так, Євгеній. Дуже дякую за ваше питання. Всім гарною настрою і до зустрічі.